Рада приветствовать всех любителей вязания. Сегодня я хочу показать вам невероятно красивый, шикарный узор. Удачное сочетание изящества, воздушности и простоты его исполнения. Он станет одним из любимых в копилке ваших узоров. Такой узор идеально подойдет для вязания джемпера, пуловера, жилета, бомбера, а также красиво будет смотреться в детских изделиях или футболке. Изделия, связанные таким узором, будут смотреться стильно и современно. Я покажу, как вязать такой узор поворотными рядами, и по мере вязания образца поворотными рядами объясню, как вязать такой узор по кругу. Друзья, перед вами схема узора. Раппорт узора в высоту состоит из 8 рядов. Они отмечены у меня красным цветом. Раппорт узора в ширину составляет 4 петли. Прежде чем начинать вязать узор по схеме с 1 по 8 ряд, необходимо провязать 4 базовых подготовительных ряда. Они вяжутся только один раз перед началом вывязывания узора по схеме. Для того, чтобы набрать нужное количество петель для вязания такого узора поворотными рядами, ваше количество петель должно делиться на 4 петли раппорта. Плюс необходимо добавить 2 петли симметрии. Одна петля симметрии вяжется в начале ряда и вторая петля симметрии после повторений раппорта на спице. Самым обычным классическим способом набора петель длинный хвост я набрала 20 петель. Это 4 раппорта узора по 4 петли, 16 петель, плюс 2 петли симметрии, которые вяжутся одна в начале ряда и другая в конце ряда после провязывания всех раппортов, 18 петель и плюс 2 кромочные петли, 20 петель. И теперь первую кромочную петлю я провяжу лицевой петлей. В дальнейшем во всех остальных рядах я ее буду снимать. Первый базовый ряд вяжем всеми лицевыми петлями. После классического набора петель петли лежат как классические, поэтому мы провязываем лицевые петли в первом ряду за передние стенки. Во всех остальных рядах я буду вязать бабушкиным способом вязания. Итак, довязываем первый подготовительный ряд до конца лицевыми классическими петлями. Все 20 петель, вернее 19. Последнюю кромочную мы провяжем изнаночной бабушкиной петлей. Разворачиваем работу. Второй базовый ряд. Кромочную петлю снимаю и все петли провязываю изнаночными петлями. Со второго ряда я уже вяжу бабушкиным способом вязания. Провязываем весь ряд до конца изнаночными петлями. Вы можете вязать этот узор, конечно же, классическими всеми петлями, лицевыми классическими, изнаночными классическими петлями. И кромочная петля изнаночная у меня бабушкина. Вы провязываете кромочной так, как вы привыкли, как вам нравится. Третий базовый ряд. Работу разворачиваем на лицевую сторону, кромочную петлю снимаем и все петли провязываем лицевыми петлями. Если вы вяжете по кругу,
то эти 4 базовые ряда провязываете всеми лицевыми петлями, все 4 ряда. Итак, я уже здесь вяжу лицевые петли за заднюю стенку бабушкиным способом вязания. И кромочная петля у меня изнаночная бабушкина петля. Разворачиваем работу на изнаночную сторону и провязываем 4-й изнаночный ряд всеми изнаночными петлями. Весь ряд самостоятельно. Мы провязали 4 подготовительных ряда лицевой гладью. Первый лицевой ряд узора. Кромочную петлю снимаем. Далее идет петля симметрии, лицевая петля. Провязываем лицевую петлю симметрии и отделяем ее маркером. Начинаем провязывать раппорт узора. Вот такое обозначение овал с хвостиком означает следующий прием. Находим между петлями перемычку, 3-ю сверху. Вот первая перемычка, 2-я перемычка и вот 3-я перемычка. 1-я, 2-я, 3-я. Под 3-ю перемычку вводим правую спицу, захватываем рабочую нить и вытягиваем дополнительную петлю на правую спицу. Далее провязываем 2 лицевые петли. И опять у нас идет обозначение вытянуть дополнительную петлю из-под 3-й перемычки сверху. Отсчитываем перемычки 1, 2-я перемычка и 3-я. Под 3-ю заводим спицу, захватываем нить и вытягиваем дополнительную петлю на правую спицу. 2 лицевые петли. И опять повторяем раппорт. Заводим правую спицу под 3-ю перемычку сверху. 1-я, 2-я и 3-я. Захватываем нить, вытягиваем дополнительную петлю. 2 лицевые петли. 1, 2-я. И так повторяем до конца ряда. Заводим правую спицу под 3-ю перемычку сверху. 1-я, 2-я, 3-я. Захватываем нить и вытягиваем дополнительную петлю. 2 лицевые. 1, 2-я, 3-я. Вытягиваем петлю дополнительную. 2 лицевые. 1 перемычка, 2-я, 3-я. Под 3-ю заводим спицу, захватываем нить и вытягиваем петлю дополнительную. 2 лицевые. И так до конца ряда. 1 перемычка, 2-я, 3-я между петлями. Эти перемычки у нас вытягиваем петлю. 2 лицевые. Находим перемычку между петлями. 3-ю сверху, 1, 2-я, 3-я. Под 3-ю заводим нить. Вытягиваем дополнительную петлю. 2 лицевые. В конце ряда лицевая петля симметрии и кромочная петля изнаночная петля. Мы провязали первый лицевой ряд. Работу разворачиваем на изнаночную сторону. 2-й изнаночный ряд. Кромочную петлю снимаем. Далее пропускаем клеточку, это нет петли черного цвета, и вяжем изнаночную петлю симметрии. Изнаночная петля симметрии. Выделяем петлю симметрии маркером.
предыдущем ряду я не выделила, ну, повешу здесь маркер. Выделяем петлю симметрии маркером. Далее начинаем провязывать раппорт узора. 2 изнаночные петли. И плюсик означает красного цвета переснять петлю, нить перед петлей, перед работой. Итак, раппорт второго ряда. 2 изнаночные петли. Петлю переснять, нить перед петлей. Это наша дополнительная петля. Мы ее переснимаем, нить перед петлей. Заводим нить перед работой и переснимаем петлю. Все четные ряды при круговом вязании вяжем следующим образом. Переснимаем петлю, нить у нас за работой. Вот так, в четных рядах при поворотном вязании. А изнаночные петли в четных рядах провязываем лицевыми петлями. Итак, переснимаем петлю, нить рабочая перед петлей и повторяем раппорт узора. 2 изнаночные петли, 1, 2. Переснимаем петлю, которую мы вытягивали дополнительную, нить перед петлей. И повторяем раппорт узора. 2 изнаночные петли. Переснимаем дополнительную петлю, нить перед петлей. 2 изнаночные петли. Переснимаем дополнительную вытянутую петлю, нить перед петлей. 2 изнаночные петли. Переснимаем дополнительную петлю, нить перед петлей. 2 изнаночные петли. Переснимаем дополнительную петлю, 2 изнаночные петли. И так до конца ряда. Переснимаем петлю, 2 изнаночные петли. Переснимаем петлю, нить перед петлей. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем. И в конце второго ряда провязываем изнаночную петлю симметрии. Изнаночная петля симметрии и кромочная петля. У меня изнаночная, бабушкина петля. Мы провязали второй изнаночный ряд. Работу разворачиваем на лицевую сторону. 3 лицевой ряд. Вяжем справа налево по обозначениям схемы. Кромочную петлю снимаем. Далее идет лицевая петля симметрии. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем и выполняем следующий прием. Вот такие 4 линии горизонтальные означают провязать вот эти следующие 4 петли вместе одной лицевой петлей сначала за задние стенки, затем за передние стенки. Вот перед нами 4 петли. Вытянутая, 2 обычные и вытянутая. Вводим правую спицу внутрь всех 4 петель сразу. И провязываем их вместе одной лицевой петлей за задние стенки. Можно вот так расширить для удобства провязывания этих петель. Провязать их вместе одной лицевой петлей за задние стенки. Провязали. Сами петли не сбрасываем с петли, со спицы, а провязываем их еще раз. 4 вместе, но уже за передние стенки. Вот так слева направо подхватываем все эти 4 петли и провязываем вместе одной лицевой петлей. Тоже туго здесь, поэтому можно вот так расширить эти петли. Провязываем их вместе еще раз, но уже за передние стенки. И провязываем эти 4 петли вместе еще раз, но уже за передние стенки одной лицевой петлей. Вот так. И теперь сбрасываем все эти 4 петли с левой спицы.
Вот так у нас получается. Далее 2 лицевые петли. И повторяем раппорт узора до конца ряда. Провязываем 4 петли вместе, одной лицевой петлей сначала за задние стенки, затем за передние. И 2 лицевые петли. И так до конца ряда. 4 петли провязываем сначала за передние, за задние стенки, сами петли не спускаем со спицы. Затем провязываем 4 петли эти же за передние стенки. Спускаем 4 петли со спицы и 2 лицевые петли. В конце ряда у нас лицевая петля симметрии и кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Провязываем самостоятельно 3-й ряд. Встретимся в 4-м ряду. Вот так у нас получается. Далее 2 лицевые петли. И повторяем раппорт узора до конца ряда. Провязываем 4 петли вместе, одной лицевой петлей сначала за задние стенки, затем за передние. И 2 лицевые петли. И так до конца ряда. 4 петли провязываем сначала за передние, за задние стенки, сами петли не спускаем со спицы. Затем провязываем 4 петли эти же за передние стенки. Спускаем 4 петли со спицы и 2 лицевые петли. В конце ряда у нас лицевая петля симметрии и кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Провязываем самостоятельно 3-й ряд. Встретимся в 4-м ряду. Я провязала 3-й лицевой ряд. Работу разворачиваю на изнаночную сторону и 4-й ряд провязываю всеми изнаночными петлями. Снимаю кромочную петлю и все петли до конца ряда изнаночная. Кромочная последняя петля, также у меня изнаночная петля. Провязываем 4-й ряд полностью изнаночными петлями самостоятельно. Я провязала 3-й лицевой ряд. Работу разворачиваю на изнаночную сторону и 4-й ряд провязываю всеми изнаночными петлями. Снимаю кромочную петлю и все петли до конца ряда изнаночная. Кромочная последняя петля, также у меня изнаночная петля. Провязываем 4-й ряд полностью изнаночными петлями самостоятельно. 5-й лицевой ряд. Вяжем справа налево по условным обозначениям схемы. Кромочную петлю снимаем. Провязываем лицевую петлю симметрии. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем. Далее у нас идут 2 лицевые петли. В 5-м ряду у нас идет смещение узора. Поэтому перед раппортом провязываем только 1 раз. 2 лицевые петли. 1, 2. И начинаем провязывать раппорт узора, который я выделила синей рамкой. Между петлями находим протяжку и отсчитываем 3-ю протяжку сверху. 1-я протяжка, 2-я и 3-я протяжка сверху. 1-я, 2-я и 3-я. Под 3-ю протяжку заводим спицу, захватываем рабочую нить и вытягиваем дополнительную петлю на правую спицу. 2 лицевые петли.
Мы провязали раппорт узора, который у меня выделен синей рамкой. Повторяем этот раппорт узора до конца ряда. Между петлями находим третью протяжку сверху, первая, вторая и третья. Под третью протяжку заводим нить, спицу захватываем нить и вытягиваем дополнительную петлю. 2 лицевые. Провязали раппорт узора, повторяем раппорт узора. Под третью протяжку сверху заводим нить, заводим спицу, захватываем нить, вытягиваем петлю. 2 лицевые. Повторяем раппорт узора. Под третью протяжку сверху, 1, 2, 3, заводим спицу, захватываем нить, вытягиваем петлю на спицу дополнительную. 2 лицевые. Еще раз повторяем раппорт узора. Под третью протяжку сверху, 1, 2 и 3, заводим спицу, захватываем нить, вытягиваем петлю. 2 лицевые. 1, 2. И еще раз. Под третью протяжку сверху, 1, 2, 3, заводим спицу, захватываем нить, вытягиваем петлю. 2 лицевые. 1, 2. Лицевая петля. Еще раз под третью протяжку, 1, 2, первая протяжка, 2, 3. Заводим под нее спицу, захватываем нить и вытягиваем дополнительную петлю. 2 лицевые. Мы провязали все раппорты узора. И после всех раппортов узора, которые у меня обведены рамкой, еще раз вывязываем дополнительную петлю. Вот она здесь обозначена после этой рамки. Заводим правую спицу под третью протяжку сверху, 1, 2, 3. Захватываем нить, вытягиваем дополнительную петлю. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем, провязываем лицевую петлю симметрии и кромочная петля, изнаночная бабушкина петля. Мы провязали 5 ряд, работу разворачиваем на изнаночную сторону, 6 изнаночный ряд. Кромочную петлю снимаем, вяжем слева направо все изнаночные ряды по схеме. Кромочную петлю снимаем, далее идет изнаночная петля симметрии. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем. Затем идет обозначение красный плюсик. Означает переснять петлю, нить перед работой. Вот у нас здесь петля перед нами, которую мы вытягивали, дополнительная петля. Переснимаем ее, нить перед петлей, перед работой. Далее идут 2 изнаночные петли. 1, 2. Это раппорт узора. Черная клеточка закрашенная означает нет петли. Повторяем раппорт узора из 3 петель. Переснимаем вытянутую петлю, нить перед работой, 2 изнаночные петли. И так до конца ряда повторяем. Переснимаем вытянутую петлю, нить перед петлей, перед работой, 2 изнаночные петли. Переснимаем петлю, нить перед петлей, 2 изнаночные петли. И так до конца ряда повторяем раппорт. В конце ряда переснимаем маркер, отделяющий петлю симметрии, провязываем изнаночную петлю симметрии и кромочную петлю изнаночную бабушкину.
Довязываем 6-й ряд до конца самостоятельно. Я провязала 6-й изнаночный ряд, работу развернула на лицевую сторону. 7-й лицевой ряд вяжем справа налево по условным обозначениям схемы. Кромочную петлю снимаем. Далее у нас идет лицевая петля симметрии. Провязываем лицевую петлю. Маркер, отделяющий петлю симметрии, переснимаем. Затем у нас идут 2 лицевые петли. Провязываем 2 лицевые петли после маркера. 1 лицевая, 2. И далее начинается раппорт узора, который мы будем повторять до конца ряда. Он обведен у меня синей рамкой. Вот это обозначение мы уже провязывали в 3-м ряду. Такие 4 линии красного цвета. Это означает следующий прием. Я уже показывала. Это вот 4 петли, которые сейчас у нас перед нами. Нужно провязать вместе 1 лицевой петлей. Сначала за задние стенки, потом за передние. Здесь у нас вытянутая петля 1, дополнительная, 2 обычные. И 4-я петля также вытянутая. Сразу вот так можно расширить эти петли, потому что 2 раза провязывать их будет достаточно трудно. Поэтому этот узор я советую вязать более свободно, не туго. Итак, провязываем эти 4 петли вместе 1 лицевой петлей за задние стенки. Сами петли не сбрасываем со спицы. Вот эти 4 петли еще раз провязываем 1 лицевой петлей, теперь уже за передние стенки. Вот так получается узор. Далее у нас идут 2 лицевые петли. 1 лицевая и 2. Повторяем раппорт узора. И повторяем раппорт узора. 4 петли провязываем сначала вместе 1 лицевой петлей за задние стенки. Сами петли с левой спицы не сбрасываем и провязываем их еще раз 1 лицевой петлей за передние стенки. И теперь сбрасываем эти петли. 2 лицевые петли. Самостоятельно повторяем раппорт узора до конца ряда. Следующие 4 петли провязываем вместе 1 лицевой петлей сначала за задние стенки, затем за передние, и потом сбрасываем петли. 2 лицевые петли. В конце провязывания всех раппортов, обведенных синей рамкой, провязываем лицевую петлю симметрии и кромочную петлю, изнаночную бабушкину. Вяжем 7-й лицевой ряд самостоятельно до конца. Я провязала 7-й лицевой ряд. Вот так уже выглядит узор. Работу разворачиваем на изнаночную сторону и весь ряд провязываем 8-й ряд, последний ряд узора в высоту всеми изнаночными петлями самостоятельно. Узор получается выпуклым, рельефным с лицевой стороны, с изнаночной стороны узор совершенно гладкий. Если вязать такой узор снизу вверх, он выглядит следующим образом. Вот эти вот галочки, они направлены вверх. При вязании сверху вниз галочки, вот эти галочки направлены вниз. На этом у меня все. Спасибо всем за внимание. Желаю всем легких петелек. Вяжите с удовольствием. Надеюсь, узор вам понравился. До новой встречи на канале. Пока-пока.